Помните, как один военный говорил, что это коснется практически абсолютно каждого. Я помню, как люди там меня обсирали про российский агент, а потом десятками писали. Дима, что мне делать? У меня ребенку скоро 18 лет. Как мне вывести за границу? Сейчас уже единицы пишут про российский агент. Вот если те тоже ходили там, бухали. Я говорю, пацаны, вы бухайте. Ну хуй, вообще им похуй было на это. Сейчас вижу уже очко чуть-чуть по-другому. Те ходили качались. Я говорю, качайтесь, но вы что происходит в стране, смотрите, потому что это дойдет до каждого. Сейчас вот э, тоже вижу тех, кто там люди говорили, вот, надо идти до конца, нельзя останавливать войну. Сейчас вот 28-го вижу бронь будут пересматриваться, 70% снимут критическую инфраструктуру, оставят только, э, ну, вот это все, что связано с электрикой, там основная масса станция там на и все такое остальное. Это вижу, уже молчат, уже знаешь, очко у них поджалось, уже не надо идти до конца, уже начинают и осуждают, там это такое. Поэтому я вам советую всем интересоваться, а тех, кто там тоже, а ты не боишься. Так я же говорю, вы так терпилами и сдохнете, понимаете? Ну а вот такой у нас страна просто менталитет, не найдешь, не проживешь, и у каждого моя хата с краю Вот так мы и жили, и живем. Я же говорю, вон, элементарные вещи, самое, это вообще, зачем брать правительство и все остальное. Пацаны приезжают без ног, с он Саша Грудка, уебище вызывает мусоров, приезжать эту русскую музыку слушают. Да сними эту вышиванку, мразь проклятая кастрюля гнида и иди сука защищай вывози раненых с поля боя ты блядь, под недопатриоты блядь. Сидят там, блядь Ну вот сейчас поснимают брони Я же говорю, смотрите, потому что коснется каждого не, Неизвестно, когда они договорятся Потому что там условия, вы же понимаете Тот хочет побольше, кусок урвать и тот будет А два перца, которые вы думали, что вам помогают Не до Европы, блядь Не до партнеры В первую очередь вас и прокинули Нам просто так да, помогают, Я говорю, ебать вы конченые, блядь Теперь полу, ну, на 500 миллиардов надо отдать ресурсов чтобы дальше еще получать какую-то допомогу, да, от ваших недопартнеров. А решать будут по Украине вопрос американцы, Вашингтон, блядь, и Россия. И все. Эти шакалы кости подоедают, а мы будем это все разгребать с годами, десятками лет. Хотят, хотят привлечь, привлечь инвесторов, хотят привлечь людей с разных стран для улучшения демографии в Украине для улучшения рождаемости для трудоспособности, потому что мужиков то нету или дома сидят или поумирали или воюют или вот э, ходят краями где-то. А вот сейчас еще 28 числа поснимают с основной массы 70 процентов и посмотрите. А пока они договорятся еще можем полстраны может передохнуть. Я же говорю, когда в 22 году сказала, что с ничего не порешается, вы что, люди ебанутые, там очередя, там целые пачками бумаг лежат доб добровольцы. А что вы думаете, от хорошей жизни или не так сильно за Россию, или за те Донбасс, за русскоязычных? Да нет. Так же не счета, люди многие идут воевать за деньги, соцпакет. Люди готовы, да, к сожалению, многие люди готовы в наше время рисковать воевать за деньги, как с нашей стороны, так и с ихней. Поэтому я советую, чтобы вам интересоваться всем тем, что происходит. Даже сейчас никогда не поздно. И, кстати, говорить никогда не поздно. Ну, уже лучшая ситуация, что я сейчас мне э, закидоны заходят, что короче все-таки хотят залужного пропихнуть следующего президента Но это считайте вообще крах нашей стране уже до конца. Просто добить именно, знаете, это именно. Я всегда удивлялся, когда люди говорили. Залужного требовал президента вы вышел вообще уже ебанутая человек осознанно отправил на убой наших пацанов без артиллерии, нихуя пустыми на убой. Знал, что оно будет изначально провалено, но он должен был выполнить приказ. Я уважаю этих командиров, которые отвели людей, даже пусть они сели на, на, на тюрьмы, вывели, отвели своих людей вопреки, чтобы не положить, отказаться от злочинного приказа, потому что я считаю. Э Сбережение жизни и здоровья каждого военного службовца является приоритетом в армии. Но это только на словах, потому что как мусарки, одни мусора, ментов мало. Также и там одни шакалы, офицеров настоящих единиц, и одно шакалье, мрази одни. Проклятая, проданная, проданная, которая даже от командира роты зарабатывает на своих военных, на крови. Так что вот так.